на экране обратитесь к печатному приложению и так по всему грифу важно вот как предста... вот так представлять весь гриф все интервалы относительно основного тона сейчас послушайте звучание фрикийской аккордовой последовательности напомню это ми бемоль с до в басу и ре бемоль с до в басу Четвертая и пятая ступени тональности ля бемоль мажор с басом до вот как это записывается в музыкальном формате. Последовательность э, до минор септ, это то же самое, что ми бемоль с до в басу и ре бемоль с до в басу и ми бемоль с до в басу. До в басу. Итак, играем. Пример фрикийского лада. Лидийский лад. Будем начинать с, с ноты до. То же самое. Опять же, задаете мне вопрос. Если в доме мажоре лидийский F лад, F это фа, то до фригийский строится F в какой-то ноте? Четвертый лад какого? Okay. Гаммы? Соль -мажор. заглянем в табличку и видим там ноты гаммы соль мажор и начиная с четвертой ступени ноты до лидийского лада ноты те же но начинаются с ноты до видите их на экране в чем тут отличие от мажорной гаммы только в ноте фа есть. повышенная четвертая ступень это приводит нас к формуле лидийского лада. В любой мажорной гамме повышаете четвертую ступень, и получаете лидийский лад. Какие аккорды мы будем здесь рассматривать? Многие аккорды строятся по нотам гаммы через одну, по терциям. В данном случае до, ми, соль, си и вы получаете мажорный септаккорд. Лидийский лад и мажорный септаккорд. Это была теория. Вот формула. Все лидийские лады строятся по этой формуле. Первая, вторая, третья, повышенная, четвертая, пятая, шестая, седьмая ступень. Теперь посмотрим на гриф. Вот до мажор. И нам нужно повысить четвертую ступень, чтобы получился лидийский лад. Первая, вторая, третья, повышенная, четвертая, пятая, шестая, седьмая, первая. Очень похоже на мажор, но чуть-чуть отличается. Okay, Сейчас посмотрим на диаграмму, guy, иллюстрирующую лидийский лад на грифе. Основной ring, тон везде root, помещен C в кружок. C везде в соответствии с формулой лидийского лада четвертая ступень повышена. Такое представление грифа очень помогает. Сейчас нам нужно получить лидийскую аккордовую последовательность. Нам нужно взять аккорды четвертой и пятой ступени какой то на Соль, мажор. Вот соль. Четвертая и пятая ступени это до и ре. Теперь берем педальный тон в басу. Это будет тоника лада, тональность соль, четвертый лад, нота до. Литийский лад тональности соль и строим эти два трезвучия поверх баса до. Играем аккорд до с до в басу и аккорд ре с до в басу. Это было звучание лидийского лада. Запишите последовательность на магнитофон и упражняйтесь так же, как этому делали ранее, по всему миру. Я потратил много часов, но в конце концов научился. Послушайте лидийскую последовательность. Пример лидийского лада. лад. Пора перейти к пятому ладу мажорной гаммы, миксолидийскому. Мы начинаем с ноты до. Сначала нам нужно определить тональность, из которой мы идем. В тональности до мажор пятая ступень это соль, это миксолидийский лад. Если нам нужно до миксолидийский, то это какая тональность? Это пятая ступень гаммы фа мажор. So, let's go have a look at our diagram, Посмотрим на диаграмму. Here we have Здесь у нас ноты гаммы фа мажор, и под ними у, у нас миксолидийский лад, начинающийся с пятой ноты фа мажор. Ноты вы видите на экране. Чем отличается эта гамма от до мажора? Они очень похожи. Разница только в пониженной седьмой ступени. Вот формула этого лада. Какие аккорды тут используются? Как мы делали в прошлый раз? Мы строили по терциям аккорд. До, ми, соль, си, бемоль, например, это доминант септаккорд. То есть этот лад обыгрывает доминант септаккорды. Или нон-аккорды. В общем, аккорды этого семейства. Вот формула. Каждый миксолидийский лад имеет пониженную седьмую ступень на полтон по сравнению с мажор. Этот лад очень распространен. Вы слышите его во всех блюзовых вещах. Вы узнаете его стилистически, если долго играете эту гамму. Вот формула. Раз, два, три, четыре, пять, шесть и пониженная седьмая ступень. Посмотрите на гриф. Вот мажорная гамма. Нам нужно понизить седьмую ступень на полтона. Как получить миксолидийскую аккордовую последовательность? Как мы говорили уже, нам нужно взять аккорды четвертой и пятой ступени откуда? и из тональности фа-мажор. So Четвертая пятая ступенья, F, и пятая okay? so so ступени — это си-бемоль и до. Будем играть тонику миксолитического лада в тональности фа-мажор, это нота до Берем аккорд до с до в басу so и аккорд си-бемоль с до в басу для получения миксолидийской аккордовой последовательности. Кто не слышал этой последовательности до этого? Это очень широко известная вещь. Очень блюзовое звучание. Вы могли слышать это а и у меня, иногда я тоже так играю. Теперь посмотрим на диаграмму с грифом. Вот как выглядит гриф с миксолидийским ладом на диаграмме. Как и раньше, основной тон до обведен кружком. По формуле миксолидийского лада нам требуется понизить только седьмую ступень мажорной гаммы. Каждый раз она изображена с бемолем, это пониженная седьмая ступень. И, как я уже говорил, чем раньше вы освоите это игровое поле, тем будет лучше. Перед тем, как перейти к исполнению микса лидийского лада, упомяну еще об одной вещи. Иногда я использую проходящие тоны. Хочу пояснить. Иногда я играю украшения на Хроматические проходящие тоны. Я считаю важным понимать, какие ноты относятся к гамме, прежде чем вы начнете экспериментировать с проходящими тонами. Что до миксолидийского лада, первая, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, пониженная, седьмая ступень, тут семь нот. А в хроматической гамме двенадцать нот. Это означает, что пять нот не используются в этом ладу. И я могу использовать эти пять нот как проходящие оплетая основные тона гаммы. Например, вот пониженная седьмая ступень, это си бемоль. И заполним нотами до квинты. Я использую проходящие тона между ними. Вот фа Повышенная пятая ступень — это проходящий тон. Если я хочу оформить концовку фразы, то очень важно представить, представлять все ноты между нотами гаммы. И вот вся хромати, хроматическая гамма. Если вы в контексте используете эти ноты, то все они работают. Все ноты между основными нотами гаммы работают. Но, как я уже сказал, я рекомендую сначала выучить ноты гаммы, а потом уже экспериментировать с проходящими тонами. В этом примере миксолидийского лада я буду как раз использовать проходящие тона, так что не беспокойтесь. Пример миксолидийского лада. I mm -hmm. mm -hmm. Сейчас шесть.